Добро пожаловать на канал уютных историй под одеялом. Примите комфортную позу, закройте глаза и расслабьтесь. Приятного прослушивания. Я иду по перрону в окружении сонных людей с чемоданами. Большое вокзальное табло показывает 5:40 утра. Мой спутник, по совместительству супруг, накидывает на мои плечи ветровку. Это июньское утро еще не напиталось солнечными лучами и потому дарит освежающую прохладу. Я держу в одной руке свой чемодан, а в другой горячий капучино. Но не он разгоняет мой сон, а мысли о грядущем отдыхе на живописном берегу Черного моря. Поезд прибыл, и все пассажиры стремятся попасть внутрь, чтобы насладиться сладким утренним сном под убаюкивающий шум колес. Мы едем в купе, так как 3,5 дня пути должны пройти в удовольствии и максимально возможной тишине. И вот нам выдали комплекты белья. Мы погрузили вещи под нижнюю полку и решили комфортно расположиться на своих спальных местах. Я лежу сверху. За окном виды сменяют друг друга, словно слайды при просмотре диафильма. Это действует на меня умиротворяюще. Веки тяжелеют, и сложно сопротивляться надвигающемуся желанию вздремнуть. Поезд везет нас вдаль, настукивая колесами свою убаюкивающую песнь. Проспав до полудня, я решаю пойти позавтракать в вагон-ресторан. Это так романтично завтракать в поезде, смотреть в окно, встречать и провожать взглядом деревья, реки, дома и людей. За столик ко мне подсаживается женщина, лет 60. Несмотря на то, что свободных мест в вагоне еще полно. «Прошу прощения, милая, могу ли я составить вам компанию?» Я киваю головой, прожевывая свой салат, и натягиваю неискреннюю улыбку. «Меня зовут Елена, я еду в Анапу. А вы куда держите путь?» – поинтересовалась любопытная дама. «Туда же», – кратко отвечаю я и утыкаюсь взглядом в тарелку, ковыряя помидор. Да, я не лучший собеседник и предпочитаю общаться только со знакомыми мне людьми. Но Елена, несмотря на мою неконтактность, продолжала. «Я прошу прощения, вы, возможно, хотели насладиться принятием пищи в тишине?» «Возможно», – язвительно отметила я. Она улыбнулась. «Мы ведь с вами знакомы, вас тоже зовут Лена. Вам сейчас около 30, вы работаете врачом». Сказать, что я удивилась, ничего не сказать. Я позабыла о своей неприветливости и овощном салате. «Откуда вам все известно? Я вас впервые вижу». Тезка поправила воротник рубашки, перевела взгляд в окно и продолжила. «Сейчас у вас отпуск, и вы решили с супругом отдохнуть на Черном море». Мой удивленный взгляд пронзал собеседницу, но она не останавливалась. «Вам не стоит жить в доме, который забронировал ваш муж. Но сейчас сезон, и все приличные варианты уже недоступны, а дом, который забронировал Олег, недалеко от моря, и цена очень приятная», – ответила я, не обращая внимания на осведомленность попутчицы. «Подберите другой вариант». Она отодвинула стул, молча встала и ушла. Вдруг я услышала голос супруга, который теребил мое плечо. «Лена, Лена, вставай!» Я открыла глаза. Передо мной стенка нашего вагона-купе, а Олег пытается меня разбудить, чтобы спросить, куда я положила его шлепки. «Ну и сон», – выдохнула я, сонно потирая глаза. «Милый, у меня к тебе будет странная просьба. Можешь забронировать другой дом в Анапе?» Олег сделал все, как я просила, не задавая лишних вопросов, только добавил: «Не важно где, важно с кем. За это я и люблю своего мужа». Отпуск прошел отлично. Я загорелая и отдохнувшая вернулась на работу, давно забыв про странный сон. Коллеги встретили меня с классическими расспросами о том, где мы были и как отдохнули. Я поделилась с ними всей информацией. Татьяна, медсестра, отметила: «У меня брат с женой тоже там были в начале июня. В целом отлично отдохнули, но в соседнем коттедже в одну из ночей случился пожар. Все почти выгорело, благо там никого не было из отдыхающих, да и сами хозяева отсутствовали. Возможно, конкуренты подожгли». Я присела на стул. «А ты не помнишь, на какой улице отдыхали брат с женой?» «Смутно припоминаю, с красным связано название». Меня окатило холодным потом. Изначально мы бронировали дом на улице Краснозеленых. Я носила в себе эту мысль до конца рабочего дня и ни с кем не делилась. Придя домой, я решила рассказать все Олегу. Он полез в интернет, чтобы посмотреть, тот ли это дом, который мы бронировали.
Да, это был он. На следующий день я позвонила своей маме рассказать эту удивительную историю про сон, женщину Елену и ее предсказания. Мама спросила: «Ты не помнишь, когда именно тебе приснился этот сон?» В первый день моего отпуска, 3 июня, именно на этот день у нас были куплены билеты на поезд. «Лена, это же день твоего ангела, Елена равноапостольной». С того момента я всегда прислушиваюсь к снам и знакам, делаю выводы и стараюсь принять правильное решение. А 3 июня я отметила в календаре и отмечаю как второй день рождения. Друзья, не забывайте подписываться, оставлять комментарии и лайки. Это важно для развития канала. А также нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить новую историю. Приятного отдыха!